Мне очень жаль, что все так вышло. Никогда не жалею о том, что было. Но, надо признаться, у меня тоже была надежда, что у нас что-нибудь получится. Кто там? Это Гена Кривицкий. Ты что, 30 лет на меня злишься? Ты даже не хомо. Ты Таня Павлов. Я очень хорошо помню день, когда ты уехала. В этот день я себе покупала свадебное платье. Это не наше с тобой свадьбе. Полюби меня снова, Егорова. Ты единственный мой родной человек. Академия апатии, 3-й степени. Только трансплантация. Да что мне делать? Что мне делать? Сидите, ничего не делать. Я очень дурак. Если он мне найдется, то я не знаю, что сделать. У нас появился донор. Отказа нет никакого. Хочешь стать родственницей? Замуж меня заешь? Зову. И ты меня звал и бросил. Если не помру, не брошу. Честное слово. Да какая еще психосоматика? Ты парень? Я вырвала сердце из груди человека? Ты что, дурак, что ли? А что мне с дураком тут делать, а? Давай здесь закончим. Я перейду как-то. Ты меня опять бросишь? И другую жилплощадь ищи, и няньку другую. И другое сердце, черт бы его побрал. Долбал ты меня уже своим сердцем. Если не помру, не брошу. О, черт, ты меня сейчас делаешь какие-то замечания. Какое твое дело, с кем я могу и что я делаю? Все так понимают, что Генка Кривицкий отправлен в отставку. Конечно, после такого. Плохо, пусти. Я с удовольствием подошел вас. Уж прости меня, ты можешь вообще как-то смаховал. Хочешь на колени встать? Стой. Ну что, Кривицкий, иди к черту. Больше без стука, без приглашения в мой кабинет не входи. Вы освобождены от занимаемой должности заведующей отделением. А заведующим отныне назначается Кривицкий Геннадий Ильич. Ир, я понимаю, тебя обидно. Нет, вы даже себе представить не можете, до какой степени. А что ты сделал, чтобы побороться с этой несправедливостью? Что? Я тебе отвечу. Ничего. Ты просто поменял на табличке мою фамилию на свою. Я увольна? Потому что никогда не справишься с нашим делом. Я уеду. Пишу заявление и уеду. Ну что, мы еще увидимся? Лет через 20. Тогда уж не будем изменять традиции. Опять через 30. Спасибо за все. Да. Если не помру, не брошу.